Воспаление легких – это заболевание легких преимущественно инфекционного происхождения с поражением концевых участков легких альвеол и нарушением газообмена на их уровне. Альвеолы заполняются жидкостью или гнойным материалом, вызывая кашель с мокротой, реже кровохарканье, жар, озноб и затрудненное дыхание. Пневмонию могут вызывать различные микроорганизмы, включая бактерии, вирусы и грибы. Пневмония может варьировать от легкой до угрожающей жизни, наиболее опасная для младенцев и детей младшего возраста, людей старше 65 лет и людей с ослабленной иммунной системой. Признаки и симптомы пневмонии варьируются от легких до тяжелых, в зависимости от таких факторов, как тип микроба, вызывающего инфекцию, возраст и общее состояние здоровья. Легкие признаки и симптомы часто похожи на симптомы простуды или гриппа, но они длятся дольше. Признаки и симптомы пневмонии могут включать в себя боль в груди, когда вы дышите или кашляете. Может быть рвота, лихорадка и кашель, беспокойство, усталость и отсутствие энергии, а также проблемы с дыханием и приемом пищи. Важно, чтобы обращались к врачу люди из групп риска. Взрослые старше 65 лет, дети младше 2 лет с признаками и симптомами. Больные с экзогенной интоксикацией, алкоголь, наркотики, люди с плохим и удовлетворительным состоянием здоровья или ослабленной иммунной системой. Вы можете задать бесплатный вопрос врачу. Ссылка в описании или комментарии.